Вот вам ирландская кошка, которая родила двух котят. Да, говорит по-ирландски, по-английски. Может, вообще полиглотка? Какие печали тебя волнуют, мучаются? Живешь в Ирландии, все у вас есть. Рыба есть. Мясо есть. Вот вторая подружка ее. Привет, девчонки. Да, вот тут вот они живут, в этом домике замечательном, тоже ирландском, дублинском. Обстановка, мебелировка, все дублинско. Два замечательных кошки, маленькие. А где второй? Привет. Тоже вот ирландский котенок, никаких забот. Ну ладно, не буду тебе мешать. Голубоглазый. Так и живем в пригороде Дублина. Вот вам задний двор без картофеля и помидор. Просто трава, просто птицы поют, просто природа. Что еще человеку надо? И табуретка, кто устал. Хорошего всем дня, ребята. Из пригорода города Дублина. Хорошего вам дня.